или возненави, не сможешь быть ты равнодушный. Откроешься мне, узнаю я все, я твой кошмарный ужас. Не сможешь ты жить, не сможешь ты спать, преследовать буду везде я. Смогу ли реальность твою распознать в моих ты руках навечно? Что творит с нами любовь? Разве этому жизни притище? Я возьму твою